Способна ли ты стать бескорыстной? Я не понимаю мысль учителя. Допустим, я могу передать клинок дьявола лишь одному. Кому, ты думаешь, мне следует его передать? Я всего-навсего обычный человек и не в состоянии отбросить эгоизм. Я сама знаю, что в отношении господина Ветра я принимаю желаемое с действительным, но я не могу удержаться от желания позаботиться о нем ради его интересов. Мне понятно. Кому ты хочешь, чтобы я его передал? Я не хочу своим боевым искусством более вредить кому-либо, поэтому передам его только одному из вас. Но сначала поймайте мои шашки, там увидим! Твое своенравие слишком сильно. Вдобавок ко всему ты ударяешься в крайности. Ты даже схватил шашки, и то не имея чувства меры. Ты не подходишь для обучения моему искусству. А твоя хватка в самый раз. Спасибо, мастер. Мастер? Что это такое? Это самое совершенное, самое смертоносное и самое ужасное искусство — владение мечом. Клинок дьявола. Клинок дьявола? Жутко, не так ли? Глазами виден лишь внешний страх. Тебе необходимо прикоснуться рукой, чтобы постараться проникнуться его ужасом. Что скажешь? Потрясающе. Клинок дьявола будет достойным противником каждому мечу. Приближусь к гиблому месту подготовленным. Права на ошибку не осталось. Это самый страшный меч, неизбежно приносящий смерть. Джун мне уже сказал, что ты чуть ли не сразу понял стиль клинка созидания, его суть. Видимо, твоя проницательность очень высока. Так что сначала поупражняйся искусству меча, хорошо? Хорошо. Хочешь быстрее новую серию? Поддерживай любимый сериал, и серию увидишь самым первым. Кину только в личке поддержавшим, это точно. А подробности о поддержке вверху группы «Переводы с Мгеном».